раньше перестанет. Пенсию все повышаю, только денег не хватает. Причина ясна, старику со старухой не просто справляться с житейской разрухой. Пошел как-то раз старичок, как обычно, к холодному морю за рыбной добычей. Закинул невод белесные волны, на берег присел в ожидании улова. Забывшись, уставился в небо рябое, да так и уснул под шипение прибоя. Закинул старик невод в море, но, увы, нету улова. Тогда старичок, не задумываясь снова, закинул он невод в бушующее море. Богатый лоб ему сети прибило, и вдруг от сияния в глазах зарябило. Вгляделся старик, и в ногах стала зыбка. В сетях видит он необычная рыбка. Смеюсь, не говорю спасибо. А я рыба, я рыба, я рыба. Не хожу на работу, не получаю прибыль. А я рыба, я рыба, я рыба. Не плачу, не смеюсь, не говорю спасибо. Ой, здравствуй, старик. Отпусти меня, пожалуйста, я твое желание исполняю. Хочу, хочу. О, чтобы бабка стала вновь молодая и современной. Вау, привет, дедок! И ты что, море царица? Ой, я так волнуюсь, что кушать хочется! Я хочу гамбургер, да побольше, да помассивнее! Ай, хочешь все-таки деда омолодить? Какой ты хочешь? Я хочу тебе такого, как Путин! Ой, нет, все-таки... Я хочу тебе такого, как Путин! Уважаемые граждане России, дорогие друзья, давайте пожелаем счастья тем, кто рядом. Раскроем свои сердца навстречу друг другу. Искренне желаю вам радости и благополучия. Поздравляю вас с праздником, с Новым годом. Ой, нет, лучше все-таки доставку на дом. Джи-джи-ри, пан-чан-чара. А теперь и ты исполни. А я в лес пойду, елочку пора наряжать. А ты в доме так убери, да так, чтоб блестело все. Push me, and then just hurt me.
Объявляется дискотека! Начнем!